Вот так об кормушку стучат обычно мальчики. Об кормушку, об жердочку, об другие поверхности. Вот это делают. Если так делает птичка, то это пацан. Это один из признаков пацана. Мальчишки у нас об жердочку стучат, крылья сердечком складывают, поют. Девочки обычно так не делают. Вот если так стучит, то это мальчишка.